Резкий ответ Путину и Лукашенко. Зеленский вышел с заявлением после резонансной статьи Financial Times о скорой смене власти в Украине. Когда готов уйти, озвучены условия Киева. Удар по президенту, связь с Москвой. Семья соратника Зеленского Миндича, который бежал из-за коррупционного скандала, пользуется московской квартирой российского генерала, приближенного к Путину. Расследование. Предательство Запада. Снаряды есть, денег нет. Европа ищет миллиарды на боеприпасы для Киева. Где средства? Чиновников РФ отправляют на фронт. Дерзкое заявление и скандал в Госдуме. Лидеров Казахстана и Узбекистана призвали ударить по Путину. Кто идет против? Отсрочка от армии из-за незнания государственного языка. Немецких мужчин часто бьют, но не домогаются. Результаты национального исследования в Германии. Как Лукашенко и Путин кинули Трампа и масштабные протесты. Улицы столицы перекрыты. Что произошло? Об этом и не только. Досмотрите. Друзья, всем привет, это «Время Прядко», коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Поддержите, если не сложно, прямо сейчас лайком, комментарием и репостом, а я начинаю. Не знаешь государственного языка, отсрочка от армии и усиленный языковой курс. Власти Эстонии готовят новый закон, который обяжет всех призывников знать эстонский минимум на уровне B1, без вариантов. Тех, чей уровень неизвестен, отправят на обязательный экзамен, и уклониться не получится. Не сдал — марш на бесплатные курсы от фонда «Интеграция», а служба откладывается на год или два. Если провалил снова, то уже тогда власть собирается бороться жестко. Такие призывники рискуют получить штрафы и даже лишиться части документов, вплоть до водительских прав, как уклонисты. Цена вопроса, то есть обучение, около 400 тысяч евро, при том, что оборонный бюджет страны исчисляется миллиардами, уточняют в Эстонии. Издание РРР пишет, что пока законопроект еще не поступил в парламентское делопроизводство, но планируется, что новое правило начнет действовать со следующего года. Раньше идея была в том, что в армию не будут брать тех, кто не знает эстонского языка. Теперь же создается целая система. Те молодые люди, чей уровень владения языком нам неизвестен, должны будут сдать экзамен. Он обязательный, уклониться от него нельзя. Если человек его не сдаст, то его обяжут пройти курсы эстонского языка. Предательство со стороны Запада. Резонансное заявление. Чешская схема поставок боеприпасов для Киева трещит по швам. Из запланированных 5 миллиардов евро собрано лишь 1,5. Об этом сообщил представитель НАТО, которого цитирует агентство Рейтер. Речь о сотнях тысяч крупнокалиберных снарядов, которые должны сократить разрыв Украины с Россией на фронте. При этом на мировом рынке сейчас доступны боеприпасы на 16 миллиардов евро. В прошлом году на программу уже потратили около 4,8 миллиардов долларов. Вклад Чехии составил до 3 миллиардов крон. Но без новых вливаний амбициозный план на 5 миллиардов евро рискует остаться цифрой на бумаге. При этом издание не уточняет, в чем причина такого медленного поиска денег на закупку боеприпасов. Удар по Зеленскому. Сестра его ближайшего соратника, фигуранта дела о масштабной коррупции, который сейчас в розыске НАБУ, Тимура Миндича, годами жила в самом центре Москвы и не где-нибудь, а в квартире семьи российского генерала, приближенного к Путину. В этом уверяют журналисты-расследователи Следства.Инфо и Днепро Медиа. По их данным, Любовь Миндич не менее 10 лет пользовалась квартирой на Малой Бронной у Патриарших прудов. Жилье площадью более 180 квадратов с 2009 года принадлежит Елене Аброськиной, супруге генерала армии РФ Николая Аброськина, бывшего высокопоставленного чиновника управления делами президента РФ. Аброськин в 2000-х возглавлял Федеральное агентство спецстроительства Минобороны РФ, а позже был первым замглавы управделами президента после возвращения Путина в Кремль. Связь Миндич с адресом подтверждают утечки данных, старые клиентские базы с именем Миндич Люба Михайловна, совпадение телефона и электронной почты, заказы из московского ЦУМа в 2024 году на сотни тысяч рублей. И не только. Журналисты установили, что возможный муж Миндич – российский бизнесмен Андрей Журавлев, совладелец компании, связанной с группой «Регион», работающей с Роснефтью и Тюмень-нефтегазом. Их 3 детей – граждане России. Сам соратник Зеленского Тимур Миндич утверждает, что сестра не имеет имущества в России и не ведет там деятельности. Журналисты пытались получить комментарии от владельцев квартиры, Любови Миндич и ее семьи. Однако ответа на звонки и сообщения не получили. Тимур Миндич в комментарии заявил, что его сестра не имеет имущества в России и не ведет там никакой деятельности. «Сестру давайте не трогать. Она же моя сестра», — сказал он журналисту Михаилу Ткачу. Закрыть, ограничить и не допустить. Россиян лишают соцсетей. О железном занавесе продолжают говорить
Издание «Коммерсант» пишет, что WhatsApp фактически выключили на уровне доменных записей в России. Устройство больше не получает их IP-адреса, и мессенджер открывается только через VPN. Накануне таким же образом пропал и домен YouTube. В сети появляются сообщения, что зайти в YouTube, как прежде, уже не получается, лишь с помощью VPN. Но депутатам нет дела. Голосование провалено. В Госдуме отказались даже спрашивать, на каком основании замедляют еще и Telegram. Группа из 17 депутатов КПРФ и «Справедливая Россия» предложила направить запрос в Минцифры о причинах блокировки и будущем мессенджера в России. Но большинство проголосовало против. 102 против – это депутаты от «Единой России», а 77 за – это представители других партий. При этом чиновников в Госдуме решили отправить на фронт. В адрес госслужащих Роскомнадзора депутат Миронов не подбирал слов. Кто делает замедление Telegram? Идите на передовую. На СВО. Ребята, которые кровь проливают. У них связь единственная с родными и близкими. Вы что делаете, идиоты? Я называю вещи своими именами. Идиоты! Вы что делаете? Люди собирают деньги на СВО. Люди, единственная возможность общаться с родными и близкими через телеграм-каналы. Депутаты от партии «Яблоко» также записали обращение. Главный посыл: власть не должна влиять на выбор граждан, а в Киеве такие действия Москвы поддержали. В офисе Зеленского признали, что Telegram не является дружественным ресурсом Украины из-за большого количества российского контента. Тем не менее, решение российских чиновников одобрили. Позицию в эфире Breakfast Show озвучил Подоляк. Им нужно сосредоточиться, на мой взгляд, Роскомнадзору нужно сосредоточиться на дозакрытии Телеграма. Там есть еще несколько площадок, которые надо дозакрыть обязательно, коммуникативных, и это будет правильно. В том числе потом пусть они пытаются таким шантажным способом что-то получить обратно. Резкий ответ Зеленского: молчание прервано. Банковая реагирует на резонансную статью Financial Times о возможных выборах в Украине, которые Зеленский может объявить уже 24 февраля. Именно такая информация накануне появилась на страницах издания. Практически целый день 11 февраля из Украины сыпались комментарии по этому поводу, которые завершились главным ответом Зеленского. Итак, в парламенте заявляют, необходимо отменить военное положение в стране, чтобы выборы или референдум состоялись. При действующей нормативно-правовой базе провести выборы невозможно. Это уже официальный ответ Центральной избирательной комиссии. При этом Financial Times утверждает, Зеленскому на руку провести выборы именно сейчас, ведь его шансы на победу велики. Тем не менее, по словам источников, близких к президенту, Зеленский считает, что его лучшие шансы на переизбрание именно в этом году, особенно если голосование совпадет с референдумом. Чиновники и эксперты по выборам добавляют, что одновременное проведение 2 голосований может обеспечить более высокую явку. В материале также говорится, что для признания результатов международными наблюдателями необходимо участие как минимум половины избирателей, зарегистрированных до войны, чтобы не дать повода, далее цитата, особенно России, поставить легитимность итогов под сомнение, конец цитаты. Зеленский же вышел с ответом вечером 11 февраля, срочное обращение к Западу, а также ответ Лукашенко и Путину. Киев утверждает, новые переговоры о мире могут состояться уже на следующей неделе. Место встречи, вероятно, США. И это предложение Вашингтона. Зеленский при этом заявляет, впервые слышит о том, что он мог бы объявить о выборах 24 февраля. Он назвал это дурной идеей, объяснив, что 24 февраля – годовщина начала Большой войны, и это не дата для таких заявлений. При этом Зеленский срочно запросил помощь, в частности, в организации выборов. Они могут состояться, но только тогда, когда Украина получит гарантии безопасности. Он требует прекращения огня. Помимо этого, из Киева в Минск и Москву отправил ответ: ехать в столицы на переговоры с Путиным не собирается, несмотря на приглашение Лукашенко и Кремля. Обращение звучит следующим образом. Мы защищаем наше государство, и на нас напала Россия, и они являются агрессором. Я не могу приехать на переговоры с Путиным в Москву, столицу страны, которая является агрессором в этой войне. Мы готовы поддержать предложение Соединенных Штатов Америки встречаться на любых территориях Америки, Европы, в нейтральной стране, любом государстве, кроме Российской Федерации и Беларуси. Потому что она является союзником в наступлении на Украину в 2022 году. Уже после этих заявлений в ночь на 12 февраля Россия ударила по 3 ключевым городам – Одессе, Киеву и Днепру. Речь о налете дронов и баллистической атаке. В городах проблемы с электричеством. Главные цели удара – энергообъекты.
Решение Путина и Лукашенко Трампа кидают. Старт саммита Совета мира в Вашингтоне идет не по плану еще до его открытия. Лукашенко официально отказался ехать в США. В Минске утверждают, что приглашение пришло поздно и график уже расписан. Беларусь представит глава МИД. Кроме того, мы принимаем во внимание и возможные логистические сложности, которые могут возникнуть из-за незаконных санкций, в первую очередь Евросоюза, с учетом закрытия воздушного пространства над ЕС. Путин также никуда не летит, хотя приглашение получено еще в январе. Песков заявил, пока предложения Трампа находятся на рассмотрении. От Кремля никто не планирует. Тема Совета по-прежнему в проработке в МИД. При этом сам проект, задуманный Трампом для координации послевоенного восстановления Газы с расширенным мандатом, сталкивается с масштабным бойкотом европейских лидеров. Польша, Германия, Италия, Франция, Норвегия, Швеция, Нидерланды, Испания, Великобритания, Украина и ряд других стран уже отказались, ссылаются на сомнения в легитимности формата, конституционные ограничения, приглашение России и Беларуси в этот совет и риск чрезмерной концентрации власти у Трампа. Улицы столицы перекрыты, город парализован, люди больше не могут терпеть. Испанскую столицу охватили протесты, тяжелая техника на главных улицах и речь не о танках. Тракторы – символ недовольства. Центр Мадрида заблокировали фермеры из-за соглашения Европейского Союза с Меркосур. Это южноамериканский торговый блок, с которым ЕС подписал крупнейшее в своей истории соглашение о свободной торговле. Профсоюзы требуют от правительства Испании пересмотреть поддержку пакта о свободной торговле с Аргентиной, Бразилией, Парагваем и Уругваем, предупреждая, без пошлин испанские производители окажутся в заведомо проигрышной позиции. Фермеры заявляют, что их заставляют конкурировать со странами с более низкими издержками и иными стандартами производства, а покупатель все равно выберет самое дешевое. Они называют соглашение разорением для села и ударом по потребителям. Это будет разорением сел. Я думаю, и это говорили уже 1000 раз. Но сколько бы ни говорили, это остается правдой. Это окончательный удар. Но разница на этот раз в том, что это затрагивает не только фермеров и животноводов. Это затрагивает еще и потребителей тоже. То есть затрагивает всех нас, хотим мы этого или нет. Вот в чем суть Меркосур. Это изобретение, чтобы поднять немецкую промышленность и разорить остальную Европу. Разорить села. Токаева, Мирзиёева и других лидеров стран Центральной Азии призвали ударить по Путину, пойти против Москвы и присоединиться к антироссийским санкциям, считает самым верным шагом Германия. В Берлине заявили, поддержка обхода санкций – это поддержка войны. С таким заявлением выступил глава МИД Германии Йохан Вадефуль. На встрече с министрами Туркменистана, Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана и Казахстана он прямо заявил, страны Центральной Азии должны однозначно встать на сторону ЕС и прекратить помогать России обходить ограничения. По его словам, Евросоюз ввел масштабные санкции, чтобы сдержать российскую военную машину. Это была цитата. А попытки их обхода напрямую угрожают интересам безопасности ЕС. Вадефуль подчеркнул, что призвал коллег усилить борьбу и сделать все так, чтобы Россия почувствовала давление. Для этого необходима более плотная координация с Евросоюзом. При этом позиция Берлина остается неизменной, говорит Вадефуль, это давление на Москву и поддержка Украины. В ответ на агрессивную войну России мы ввели масштабные санкции, чтобы ограничить российскую военную машину. Я хотел бы сегодня ясно заявить, обход санкций и поддержка агрессивной войны России напрямую угрожают интересам безопасности Европейского Союза. Поэтому я призвал министров иностранных дел стран Центральной Азии усилить их работу по противодействию обходу санкций и тесно координировать свои действия с Европейским Союзом. Карнавал без Путина. В Кёльне отказались от сатирических платформ с изображением Путина на главном карнавальном шествии, которое состоится 16 февраля. Решение приняли на фоне уголовного дела в России против немецкого художника Жака Тилли, которого Москва обвиняет в дискредитации армии и оскорблении чувств верующих из-за карнавальных фигур с Путиным. В Кёльнском карнавальном комитете заявили, что сознательно не стали делать сатиру на Путина в знак солидарности с художником. Организаторы подчеркнули этот конфликт между Тилли и Путиным, и именно художник должен дать на него собственный ответ. Руководитель шествия назвал происходящее нападками деспота и угрозой свободе сатиры. Сам Тилли считает российские обвинения абсурдными и готовит творческий ответ на карнавале в Дюссельдорфе, но в Россию на суд ехать не собирается. Напомню, несколько дней назад Жак Тилли показывал, какую платформу готовит. Это скульптура Путина с кандалами на руках и в тюремной робе.
Милые бронятся, только тешатся. Немецких мужчин часто бьют, но редко домогаются. Об этом говорят данные исследования Федерального ведомства уголовной полиции Германии под названием «Жизненная ситуация, безопасность и повседневная нагрузка». Почти каждый четвертый и мужчина, и женщина за последние 5 лет сталкивался с психологическим насилием в отношениях в Германии. По данным исследования, 23,8% женщин и 23,3% мужчин пережили психологическое давление со стороны партнера или бывшего партнера. Физическое насилие испытали чуть более 5% женщин и более 6% мужчин. Но восприятие разное. Женщины чаще испытывают страх и оценивают случившееся как более серьезное. И самое тревожное – большинство молчит. В полицию по поводу психологического насилия обращаются менее 3% пострадавших, а о побоях заявили лишь 2,7% женщин и 3,5% мужчин. При этом в сфере домогательств разрыв огромный. За 5 лет с ними столкнулись 36% женщин против 16% мужчин. Сексуальные нападения пережили 4% женщин и 1,5% мужчин. В ходе репрезентативного исследования с июля 2023 по январь 2025 года были опрошены почти 15 500 человек. Работа выполнена в сотрудничестве с Федеральным ведомством уголовной полиции, Министерством внутренних дел и Министерством по делам семьи. В отличие от предыдущих исследований, которые в основном фокусировались на женщинах, это исследование рассматривает проблему в гендерно-нейтральной перспективе, чтобы получить более полную картину опыта насилия в обществе. Друзья, вновь и вновь говорю вам всем спасибо за вашу поддержку, хороших новостей, дня и настроения. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и до встречи уже завтра.